Чё? Поставил сегодня 3000 вообще. В обезьянку играю. Одна линия у меня крутилась сначала. Ставка была 100 рублей. Немножко мне накинуло. Сделал 200 ставку, блядь. Еще немножко накинуло, блядь. Сделал 3 линии по 200, то есть 600 теперь ставка. В общем, что мы имеем на данный момент? Ой, блядь, 5200 на счету, плюс 600 рублей комбинация выпала. И бонус игра наконец-то, блядь. Ну давайте будем смотреть, что нам обезьяна сегодня даст, что-нибудь вкусное, нет, блядь? Кокос нахавай, блядь, вкусный. 3 ставки, 1800, блядь. Сука.